Ну что, ребята, едем на дискотеку. О! Вот этот домик. Ну, я вам покажу его. Я записал, но еще раз покажу. Вот пересели с этой машинки. Вот это вот весь домик. И вот это гараж. Я потом еще покажу в поле. Я снял. Вот. И вот это наше личное такси. Едем в поле. Возьму я трактор, выйду в поле. Вот все здороваются. Привет, привет. Вот здесь.